Друзья мои, у нас сегодня большая радость, потому что у нас в гостях легендарный футболист, вратарь Днепра Николай Медин. Я рад вас приветствовать. И поскольку лето, футбольное время, разговор, естественно, поведем о футболе. И первый вопрос, может, довольно банальный, но тем не менее, совсем недавно закончился чемпионат Европы по футболу. У меня один вопрос. первый вопрос. Как вам игра нашей сборной? Ну, скажем так, немножко разочаровали, скажем, нас и болельщиков, и специалистов, потому что мы все ожидали большего от нашей команды. Ну, это опыт, опыт для молодого поколения, скажем так, и для нас тренеров, чтобы понимать этот уровень, нужно больше работать, больше анализировать и стараться выходить на лучший уровень. Так мы всю жизнь живем, мы все, все время говорим опыт, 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 и тем не менее ребровы оставили снова, остались довольны его работой, и что там будет дальше, непонятно именно что непонятно что будет дальше ну жизнь продолжается да. нужно воспитывать молодое поколение и учиться на ошибках которые мы сами допускаем это самые такие хорошо. Такой опыт очень тяжелый хорошо уйдем от нашей сборной а может и не уйдем как вратарю вопрос на этом чемпионате европы кто из вратарей понравился больше всего? скажу, что больше всех понравилось. Я скажу, что на хорошем уровне выступил Донорума, то есть Нойер подтвердил свой уровень. Я скажу, что таких ляпов, таких вратарских ошибок практически не было. То есть вратари сыграли на хорошем уровне. Понравился грузинский вратарь. Скажем так, Трубин отыграл на высоком уровне, поэтому... Зомер, Зомер, понравился. Я считаю, что уровень вратарей на чемпионате Европы был очень приличный, то есть они подтвердили свое, свое скажем так, свое качество и свой профессиональный уровень. И говоря об опыте, вот совсем недавно. Наша команда Ю-19 на чемпионате Европы пробилась в полуфинал, выиграла у итальянцев со счетом 3-2. И что приятно, что у руля этой сборной представители нашего города Дмитрий Михаленко и вместе с ним Владимир Езерский. Вот один пример. Следующий. Буквально завтра стартуют Олимпийские игры, первая игра нашей сборной. И опять у руля стоят представители Днепра, это Ротан и Кравченко. Ну, что можно сказать, очень приятно, и что наши днепровцы, скажем так, у руля этих команд и добиваются результатов. Ротаню Петровичу надо пожелать, как говорится, удачи. У него сложная ситуация, потому что многие клубы не отпустили своих футболистов, которых бы он хотел видеть. Команда попала первый раз на Олимпийские игры. И я думаю, что... О, а вот у нас и кофе. Вот за что я люблю кафе «Фабрика», что здесь всегда принесут вкусный, вкусный кофе. Это приятно. Это приятно. Это приятно, да. Хотел сказать, что многие клубы не отпустили своих футболистов. И Украина первый раз попала на Олимпийские игры, и такой шанс и для ребят, и для страны. Ну, я считаю, что этот вопрос не урегулировали, но, с другой стороны, мы, как профессиональные люди, понимаем, что клубы, которые не отпустили качественных, хороших футболистов, сейчас будут проходить квалификацию Лиги чемпионов, Лиги Европы. Поэтому не отдали футболисты. Все, как всегда, у нас упирается финансы, естественно, потому что клубы хотят заработать денег, хотят получить результат. Поэтому такая сложилась ситуация. Я думаю, что это должно ПФЛ как-то урегулировать такие моменты. Ну, мы столкнулись первый раз с такой ситуацией. Но я так. скажу и другие, зарубежные клубы, они тоже не отпускают на да, Олимпиаду. Да, да. И, и вообще вот парадокс еще в чем, что чемпионаты Европы, чемпионаты мира так высоко котируются, а почему-то вот футбол на Олимпиадах, он всегда немножечко принижен. Ну, вот я... Дело в том, опять же, я же говорю, это финансовая составляющая. Финансовая составляющая, поэтому клубы не хотят отпускать своих дорогостоящих футболистов или которые на ведущих ролях, скажем так, в клубах. Поэтому как говорится, камень преткновения зарыть здесь. Хорошо. Тогда, пока будем пить кофе, у меня один вопрос, связанный с финансами, который, в общем-то, непосредственно касается не только вас, но и всех тех, кто до этого момента был в нашем любимой, любимом клубе «Днепр». Второй раз мы хороним нашу команду. Так получилось, что последний год вы проработали в этом клубе как тренер вратарей. И поэтому изнутри знаете ситуацию. Вот можно нашим зрителям объяснить, в чем ситуация, как так получилось? Ну, скажем так, ситуация сложная. Я считаю, ну, думаю, это мое мнение, что наш главный инвестор охладил, скажем так, футболу и думаю, что наш менеджмент командный не смогли его убедить, скажем так, дальше спонсировать, спонсировать нашу команду. Поэтому я думаю, что камень, как говорится, опять же в финансах. Что что будет дальше? Ну этот вопрос сложный потому что мы еще не знаем, команда будет сохранена. Ну как, уже официально вроде бы объявили, что команда распадается, что никто не хотел. Команда распадается, но была подана заявка, чтобы сохранить клуб на определенное время, естественно, понизиться в лиге, и когда будет финансовая возможность, Клуб заявить, опять же, начиная со второй лиги. Ну, как это будет, на данный момент никто не знает. Ну, вот сейчас четыре команды будут, которые разыграют это вакантное место, место Днепра, кто, кто зайдет в высшую лигу. Но, но, я скажу, что просто обидно. И такой город, имея великолепнейшую базу Приднепровки, Приднепровской, имея потрясающий стадион европейского уровня, и, и мы остаемся без футбола. Просто. Поэтому это еще один повод попросить найти меценатов, мецената, проспонсировать футбольную команду или создать новую команду. Ну, новую команду создавать это что же? Вот мы практически СК спортклуб вот этот создавали тоже опять с нуля. И сколько времени пришлось ждать, пока снизу в команда поднимется Под... доверка? до верха. Ну, вот, это, вот это и печально, что команда как бы добилась одних из лучших результатов. В прошлом сезоне заняла второе место, в этом сезоне четвертое. Опять же выполнила задачу попадания в Еврокубков. Ну, опять же, в стране, скажем так, идет война, есть причины, которые, опять же, упирается в финансы. А, э, вот еще как бы одно вытекает из другого. Э, главная команда э, уходит в небытие. Женская команда, дубль, молодежка, э, специалисты, тренеры. Вот ш, Что происходит? Ну, я просто не могу понять. И, наверное, не только я это все не можем понять. Ну, деньги деньгами, а есть кроме денег еще какие-то есть, но получается все равно все, все завязано, вы же понимаете, функционирование футбольного клуба, команд, это проживание, переезды, сборы, экипировка, то есть это различные моменты, которые связаны, плюс люди, которые работают на стадионе, на базе, это все финансирование, поэтому я так думаю, что наверху приняли такое решение, что или у них, скажем так, не хватает финансов, или они не хотят, скажем так, занимать низшие места, потому что качественных футболистов за небольшие деньги собрать будет тяжело, а участие в чемпионате и бороться за выживание, наверное, скажем так, их руководство не устроило ну если лично по мне то вот э, мы и Довбика продали и пихоленок и мно многих талантливых э, ребят он сваток уж уш ушел в америку как бы если э, логически так по логике ну чужие деньги считать это как бы грех но тем не менее получается что какие-то деньги же все-таки у клуба были и вдруг вот такой Резкий обалы. Ну, естественно, какие-то финансы были, но, видно, просчитали все варианты и решили, что этих денег или не хватит, да. или же. Ну, я же говорил чуть раньше, что вот футболистов пригласить тех, которых уровнем ниже, то есть команда не будет добиваться тех результатов, которые желательно для руководства. Ну, Днепр не тот город, не тот клуб. Чтобы у нас была слабая команда. Ну, это да, мы это же да. всегда с амбициями, мы же всегда стремимся к тому, чтобы подняться на самую правильно. верхнюю ступеньку. Ну, правильно, Но для этого нужны финансы. Мы опять упираемся в финансы, потому что, чтобы пригласить хорошего игрока, который выполнит сделает результат, нужно заплатить хорошие деньги. Грустный у нас получается разговор. Очень а еще... Не грустный? Он не грустный, он правдивый. Да. И это, на сегодняшний день это правда. Поэтому я считаю, что наоборот, это есть повод задуматься. Если в городе делать команду, то она должна соответствовать всем, всем уровням, критериям, скажем так, которые должны быть в современном футболе. Видите ли, Кого-то из тех людей, из тех спонсоров, кто мог бы взять на себя такой груз ответственности. Был один Коломойский, но к сожалению он так далеко, что. К сожалению, да. К сожалению. Ну, я думаю, что в Днепре есть меценаты, которые могли бы, скажем так, помочь, помочь команде. Я думаю, что есть меценаты, которые могли бы с нуля начать даже возродить команду. Ну, для этого нужно желание, которые любили футбол и помогли городу. Потому что как бы город, руководство города, я тоже вижу, что они очень, как говорится, любят футбол, любят другие виды спорта. И как бы наши болельщики все без футбола в Днепре будут очень страдать. И вот даже смешной вопрос. Сейчас начнется очередной чемпионат страны по футболу. и Ты даже не знаешь, за кого болеть своей команды нету. Я так понимаю, что наши болельщики будут болеть за тех наших конкретно футболистов из Днепра, которые ушли в те или иные клубы. И все. Ну, это естественно, естественно, потому что будет ност ностальгия, скажем так, по нашим футболистам. Естественно, каждый выберет свою команду и будет за нее переживать. Хорошо. От грустной темы, поскольку, я еще раз говорю, завтра стартует... Олимпийские игры. Какие шансы у нашей сборной? Как смотрите на перспективу? Шансы. И прогнозы – это неблагодарная идея. И это никто не спорит. Мы тоже думали, что мы румынов обыграем, наберем очки. И... После Молдавии 4-0. Да, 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 после Молдавии 4-0. И так получается, группа очень серьезная, скажем так. Плюс, я же говорю, что у Петровича, у нашей олимпийской сборной, Коллектив, в принципе, очень хороший, он их всех знает, ребята, он с ними очень много работал, я думаю, что он настроит их. И все-таки участие в Олимпийских играх, я думаю, что просто не хочется быть участником Олимпийских игр. Я думаю, молодые ребята, я думаю, что они захотят проявить себя, я думаю, что каждая игра для них это будет как, ну, не знаю. Очень большое знаменательное событие. И, я и экзамен году... назрелось. Экзамен назрелось, и это бывает в жизни, скажем так, не у каждого, и может быть один раз. Поэтому я думаю, что ребята будут отдавать все силы, и я думаю, что опыт Петровича поможет им. Поможет... И его характер. Да, его характер поможет ребятам максимум выжить из того, что у них есть. Хорошо, давайте тогда пожелаем нашим нашей олимпийской сборной, нашей э, сборной Ю-19, успехов, удачи. Я предлагаю всем, кто еще не подписался, подписаться на наш канал, поставить лайк. И когда у нас будет много подписчиков, я думаю, эти подписчики тоже как-то среагируют на то, что надо вытаскивать спонсоров, спонсоров, которые бы из... Как птицу Феникс в очередной раз воссоздали бы клуб с Возроди, любимым названием возродили, возродили, да, возродили. с любимым названием нет. Ну, спасибо за беседу. Мы оптимисты. Будем верить в лучшее. И дай это Бог. Всего доброго. До новых встреч.